некоторые проблемы. Но проблемы они решаются, а видео они появляются, как говорится. И сегодня у нас в обзоре будет, как вы думаете, что это? Да, это печь Safari, это новинка от завода Thermofor. Сейчас я вам ее покажу. Вот она такая у нас красавица. Раскрыл ее упаковку. Еще даже воняет, так сказать, краской свежепокрашенной. Заказывали мы эту печку аж в феврале месяце. Прошло уже сколько, в начале февраля. 3 месяца с лишним мы ее ждали. Я не знаю, ее нигде нету. Только под заказ. Хотя бы вот одну взяли для витрины. В принципе, эта печка это то же самое семейство статики. Так сказать, сексты. Ну хотя даже это более похоже на мини, на тетру. Ей добавили кожух из высокопрочной стали. Покрасили уже расстойкой краской. Здесь помещается в районе, не помню, сейчас паспорт достанем, но вроде около 300 килограмм камней. То есть это конкретная теплоемкость, теплопроводность. Как банная печка, только дома. Та же ручка, та же узкая дверца у нее. Ничего не изменилось. Могли бы, конечно, еще и топку шамотом заложить. Тогда бы более долговечная она была. Ну, посмотрим в ее паспорт. Что же у нас здесь в паспорте про нее рассказывается. Safari. Максимальный объем отапливаемого помещения 200 кубов. В киловаттах 15. Ну, примерно 150 квадратов, но и того, наверное, меньше. Масса 79 килограмм. Объем камеры сгорания 55 литров. Объем загрузки топлива 40 литров. Полено поместится ну максимум 45 сантиметров. Так. Нет, я ошибся немножко, не 300 килограмм камней, 140 помещается в сам кожух. И если вы отдельно заказываете трубу, то есть на трубную вот эту вот сетку, туда помещается еще 80 килограмм камней. И дымоход у нее 120 диаметр. В принципе, это вся та же самая статика. И особого смысла получать этот паспорт нет. Та же дверца, еще раз говорю, узкая. Тот же поддувало, тот же зольник. Ничего интересного. Если на трубную каменку не ставить, то это можно назвать Safari Light. Но мы заказали к ней на трубную каменку. Сейчас я ее вам достану. Покажу. 5 секунд. Вот она что из себя представляет. Она еще выше, чем сама печка немножко. То есть крепления для трубы у нас здесь нет. Но я так понимаю, она вставляется четко на вот эту вот площадку. 120-я труба сюда должна идеально заходить. Сейчас мы возьмем 120-ю трубу. Вот у меня есть коротышка и посмотрим. Ну да, тут заходит она с небольшим зазором, 120-я труба. Но учитывая то, что труба изначально сядет сюда в посадочное место, наденется на трубные каменки, и все это заложится камнями, она должна быть, так сказать, очень устойчивая вполне. Еще если у вас дымоход будет высокий, ну вообще очень хорошо сделано, очень толстая сталь, она идет где-то сколько, 3 миллиметра. В принципе, для небольшого, ну так скажем, 2-3 этажа дома, квадратов 150, это вполне отличная печка Thermofor. Но ждать ее, конечно, придется долго. Единственный минус от этого Thermofor, они не поставляют шиберную заслонку. Последние печки в свои. Кстати, они говорили, что об этом будут в паспорте писать. Если шиберной заслонки здесь нету. Интересно написано, а здесь этого нет. На последней странице там должно быть приложение.
Но этого здесь нифига нету. Конструкция. Так, конструкция сетчатый кожух дымохода, канал, дверцы, клапан регулировки воздуха. Нет, про шиберную заслонку здесь, конечно, ничего не сказано. И, кстати, камни сюда можно подбирать как банные, так и не обязательно. Потому что поливать вы на них не будете. Трескаться они, по идее, тоже не будут. Поэтому либо есть смысл покупать банные камни, ну, недорогие, типа Габрадиабаза, то есть черные, самые дешевые, так сказать. Либо просто одного формата вы наберете красивых, и все. Греться будут, но не настолько, чтобы они начали лопаться. В принципе, я считаю, за свои деньги, за 35 тысяч, это отличная печка. Спасибо Термофору за что-нибудь новое, то, что они производят. Просто почему мы так долго ждали? На самом заводе какие-то были недоговоренности, недосогласования, какие-то договоры, там недоговоры не могли заключить, искали каких-то поставщиков. Из-за этого все это протянулось на 3 месяца. Хотя она у них на сайте появилась уже в январе, даже в середине января где-то. То, что ее можно заказать. Вот мы заказали ее в феврале, буквально 15 мая. То есть вчера мы ее получили. Сегодня я решил снять вот такой вот маленький обзорчик. Кстати, краска довольно приятная у нее. Но, бляха-муха, вот эти вот ручки. А, это наклейки, да, у нас же тут наклейки. Вы их можете снять. То я уже, господи, распереживался, думал, что это такая сварка корявая. Я уже забыл, что статика клеит на свои дверцы ручки. Ну что, в принципе, все работает. Все хорошо. Ну, дверца, я говорю, идентичная, то есть, да, и шнурок базальтовый, все точно такое же, как у статики. Ничего нового. В общем, с вами был Марк из магазина Печи Камины. Ждите новых видео и спасибо за просмотр.